И вот было Извиниться извините, болельщики, которые пришли, нас поддержать, купили для нас условия в Киеве, в ВТБ. Хотели достойно сыграть, но не получилось. Блин, прииграл. Что-то появилось, и сразу мы отдали им силу, и он начал Они, наверное, почувствовали, его. поверили в себя, мы растерялись, они были тогда все среду, хотя старались уже, что нибудь что-нибудь старались, уже меняли защиту, все, на никак не могли догнать, 10 очков с время у них преимущество, и... просто не играли агрессивно, все были безусловные, не было агрессивности защиты, не нападения, много ошибок, много раз они свободно их забивали, какие-то недопонимания у как них были, но надеемся, это устраним эти ошибки, сыграть с схемы. Как и Миша skaza, to je takoje presuđenje, veti veliki komandovac pozoru bilo je zinjevci pre sve medijima i porez medijim i tak zritelima taku igru što mi pokazali sinoć da je taj pozor pun mit težak ja ne znam, skorost deskopsa da kak na bolotu, ne na parketu, na ribom движенју у одршти и на нападенју через заслони попадале како знају, через синаци уози нас koncentracije s načela igre gdje mi smo potrebili pot, igru i sa žalim gdje smo sari, sa so strokovo, tam gdje se oće mogo informacije u nas po komadi, gdje je bilo sorpriz, što je tam komanda u Širini gdje igra, gdje je Uljanko, hrvašo se bila da, čistuje, to, to, dvor, to sporta, je tu dvorstvo sporta, to je pomljete kada igrao za zborne u Bielorusi, gdje su opšte znači čovjek i na to bilo vnimanje, što bi to bilo bez pomoći, što bi bilo sve, no mi se ja ne znam, to prvi raz ne znaju sve ta peredigavaja taka je možda trljalo na, na komandu, na ljude. Ja govorim prosto, ne hraču uopšte govoriti o statistika, kada je u nas bila na polovini igre štrafne braske na svore, ne 5-6 procenata, dvohočkovi meše 300, dvohočkovi uopšte smišni i kada je prosto ruke sjazane, noge sjazane, tipa, ja govorim, ta nje sopednik, которые надо, надо максимально, как говорят, соперника максимально уложить, но сегодня она показала одну школу, просто как надо бежать, расслабленно играли, бежали в хороших комбинациях, их и в защите, закрывали наши передачи, мы просто через этих заслонов двигались со шагом, но любая команда сегодня бы нас дожала на каком-то низком, на низкой результативности, а и плюс, когда на это добиваем, где не можем забить на бейсформу тревогу легких, где не можем забить штрафный бросок, тогда это все покажем, тогда это выглядит как выглядело сегодня. Это полный ноль. Ноль полный. Значит, попробуй, Миша говорил, то, что ты поменяешь из зоны лично, там, попробуешь все, но когда у просто руки, там, когда сшат люди, играем какую-то варианту нападению, Остальные забивают, начали там, не знаю, была последняя ситуация, когда надо наверху стоять, один и второй там стоит, он уфлил, полностью пад концентрации. Играли свои игры в Франции, турниры с командами, считаем за голову сильнее, чем, чем и, кали, и показывали, какие это они игры. Видно сегодня, наша первая игра здесь в Сорене была, что-то психологически такое, такая блокада, что, о, еще раз говорю, было стыдно сегодня и сидеть, и руководить, и, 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 стоять на Скажите, вы, вы, проигрывали серьезно уже во второй четверти. Почему вы не, не хотели ли вы поменять игру с длинного позиционного нападения а на быстрое На быстрое три Я не знаю, вы слышите, мой голос был дикрепчим транзишн все время, чтобы... А видели. игроки стали с мячами, глаза вот такая. Секунд. От пять раз, что у нас не было варианта. Играть контратаку, транзишн оффенс. Попробовать быстро, что у нас Про, проигрыш 15-20 лет, меня разница на догоняет а мы стали, видимо, начало третьих периода вообще, где должны были, типа, пойди, давай начали что-то защищаться. А он нападении, я не знаю, шагу, я думаю, любая команда бы наше движение сегодня успела защитить. Мы сами виноваты за то, что говорит тренер, их команда, их игрок больше показал лучшую игру, процентов. которые вообще в этом, то, что мы смотрели, что дали пойти. Не только он, показали хорошую игру, а показали, какой-то настрой закрыт. izabili par žuli, u nas vidjeli se, znači ovaj ne vezlo kakvih par situacija, prosto meč iskacavili, ali treko čak ovih paru iz potom panika, Šehović uopšte ne znaju čovjeku da divaju se, dajete pasa, mislim mu na 8 metara, polučajete meč, potom sam sebi dobivajete na podboru želanje, kako to prigat drug s drugom, skoliko je bila situacija, što bi mi drug drugu meč iz ruke vi bivali na podboru. Prosto kak je psihologija, pa dok samokar igra polno streljboga, zdelat bistri in pika, takega prohod, mislim, a on nas načelo, laje, laje. Z laj. načela igre pa je niti ne bi igrati na poziciji 45, 2, nisem mogla tam mališko, poprobati Uljanko, poprobati Brajant iz potkveca takega, šlo bi bistri in faule, šlo bi etet in Rolandas, to smo načeli, etet doči bistri in počeo faule, je vsak njihov osnovni, dva, tri faule, no, po žaljenju, da je šet. не получалось, и не могли забить ни штраф, ни, ни легкий, ни дальний, и все. Я не знаю, проценты там А 11, трехочковый, 29 за два, но это просто только результат наших отношений и наших тормоза за сегодняшний. Скажите, сколько у вас было тренировок от Адарси Спорта до игры? Вчера да, и то, три раза четыре с моими меняли, должно было два, три, четыре, пять, но тоже команда канала тренировала и, и, мы, может, как, знаете так как, Ja nekaj ću još sad kada je dobro čine, potrebovali se časih čara, pa kada je što strojio se za vas tu čar i trenirujem se, ok. Meči, poza čara, eti nove polnosti, tam begu, no, to že samo je slovi, kak za kao je, tak i za nas, i eto nije počinu. Ovo ja žalava se na to, no ja je nikada, u poži, mi časi koni posle nas, Kijev, Ljepar, no mi prosto je ne znam.